Итак, мы на новом острове. Остров называется Лишенца. Вот. Сильнейший ветер, 44 километра в час, 50 порывы. Так все время тоже. Как-то так сделала тент, навязала тут, ну, в общем, не знаю, если кто-то знает, как в сильнейшем ветре тент вяжет, и у нас супер вкусный завтрак. У нас рыба мелкопробная практически. Рыба готовить. Но она в таком неприглядном виде, но зато очень вкусная. Она жареная в топливе. Да, жареная в топливном масле. Вот. И его величество мутышки. Наконец-то пришло время для них. Потому что газа уже мало. Ну, то есть мы рассчитывали на неделю, я рассчитывала путешествие. Благодаря рыбе мы смогли даже 2 недели просуществовать. Ну, у нас еще есть. Да, и мы поймали, выведели вчера рыбки 2. Одна судак, другая щучка. Да, но возможно это даже не сюда, как я. Вот, и, наверное, сегодня мы приготовим тоже немножко островок. Так, наши девайсы заряжаются. Пахнет. Как будто перо вороны наверху болтается, чье-то перо. Сухостой, но не в нашу сторону. С шишечкой. Странно, как будто какой-то саванне. Привет, ребята. Сейчас я рыбу буду чистить. Но до этого я хотел бы сфотографировать черного судака. И на дне палатки муравьиное шоссе. Но муравьишки это не так страшно, как комары и т.д. Да, ребята, смотрите, сколько муравьев. Но они нормально, они маленькие, не сильно кусучие. Поэтому мы с ними так вот с них, если они нас не трогают, мы их тоже не трогаем. Везде по всей палатке они лазят. Так вот, видимо, какую-то тропинку мы поставили палатку. Но вчера их не видно было. Но мы ночью ставили, 12 часов палатку ставили, 12 ночи. Да уж. Вечереет. Никас замариновал рыбу и пошел, наверное, еще ловить.
Здесь место-то такое уловистое, по-моему. Тент держится. Хоть завязочки пришей. Я тут их позавязала как-то как могла. Но нормально, полегче. Угу. Мох толстенный и сухой, хотя дождик был. Здесь вообще остров сухой сам какой-то. Как будто давно-давно дождя не было. На буку Коля ловит. Что-то ему не понравились искусственные червяки. Таких приятно очень половить. Да, На поплавочную удочку, лаптей таких очень крупных. приятно. Это плотва, кажется, но одна. Остальное все краснопёр. В основном. Смотрите, ребята, каких лаптей наловил Коля. Это же все красноперки, да? Ну, один голавль крупный есть. Там где-то, да. Вокса славится красноперками. Отборная красноперочка. Супер. Так у голавля разве тоже оранжевые глаза, как у плотвы? Так а как раз, мне кажется, красноперка от плотвы. Он для плотва более округлая, а это голавль, он продолговатый. Видишь? А мне казалось, что плотва тоже продолговатенькая. Ну, может быть, но вообще... смесь. Может быть, да. Голавль. Тут мушки Покрупнее, видишь? между собой. Немножко затих ветер, а то, вы знаете, ну, весь день колбасился. Бегом! Бегу, прибежала. Вот это да! Мать. Ой. Вот это да. Вижу, да. Нет, видишь? Снимаю, да. Вот это да! Так, я не понял. Вот это. Засняла свечку. Да, крутизна вообще. На живца, ребята, на живца. Круто. У меня, смотрите, какой у меня клев вообще какой. Отвалилась опять. Катушка-держатель держится плохо, катушка. Смотрите, катушка отвалилась. Когда я подсек, две первых секции, первая, вторая и третья, сложились у телескопа. И я тащил вот этой палкой, которая осталась. Оно схлопнулось. Какая щучка. Ну это килограмма почти 2. Не, это больше килограмма, но не 2. Ну килограмма. Причем, смотрите, поскольку у меня катушка фирмы Linewinder Globe, у нее вот не катушка-держатель, а вот то место, вот смотрите, вот это, которое крепится, нестандартно короткое. Я вот засовываю в удилище вот такую картоночку, чтобы застопорить, потому что катушка-держатель... И это новая у нас. Катушка-держатель у меня такой, этой самый. А поскольку у меня было выдвинуто не очень прочно, я когда подсек, у меня схлопнулось вот первое, второе и третье колено. И я вот концом смотрю, у меня не удочка, а палка какая-то. А потом понял, что они схлопнулись просто. Я подсек. Более того, ребята, я видел поклевку. Смотрите, что было. Поплавок, смотри, ситуация была следующая. Я просто рассказываю. Я увидел, поплавок стоял долго-долго на одном месте с живцом. Обычно живец все время активно плавает, очень активно. А тут он, я думаю, ну зацепился, запутался, как обычно. Да. Нет. Через какое-то время вдруг он начал резко быстро плавать, живец. То есть поплавок поплыл туда, потом поплыл сюда. Я думаю, он забеспокоился, вот живец очень живой был. Да. И то есть была ситуация следующая. Я вижу, что он плывет. Думаю, что он, наверное, кого-то боится. То есть... Но, как правило, живец, когда активно плавает, он, естественно, поплавок тоже топит. Вот у меня вот зеленый поплавок. Он его притапливает, но потом опять выныривает. И вот он вот поплыл вот туда, в ту сторону. Вот так. Так, буль-буль-буль-буль. То есть он нырнул, а потом он вдруг ныряет, выныривает и плывет. Ныряет, выныривает. А потом он вдруг нырнул
и не всплыл, понимаешь? Не всплыл. И я бросил эту удочку, побежал к этой. Думаю, господи, только бы это. Короче, подтягиваю. Там еще чуть-чуть здесь за траву запуталось. Резко подсекаю, и у меня схлапываются. Я потому что, телескопически не довыдвинул, видимо. Бэмс! Короче, я тебе кричу. А она у меня, ты видела? Вообще круто. Ты свечку засняла, да, как она да, сделала? да, Хорошо, что она зацепилась хорошо вот за тройник. Стальной поводок, живец. Покажи, как зацепилась. Вот она зацепилась. Ага. Вот такая вот щука, больше килограмма явно, да? Ну да, 1,5 килограмма, наверное. килограмм 400 точно. Килограмм Вот. 400. И то есть дальше происходит Даже следующее. Оно у меня склапывается, я вытаскиваю, кричу тебя, только бы не сошла. А понимаю, что я с одной стороны, я не беру вроде бы за леску, но я удилищем-то, оно ж не отрабатывает рывки рыбы, оно же схлопнулось, я же на полчиной вытаскиваю. Да. И, короче, когда я все-таки подвел, но оно держалось крепко, и я даже немножко за леску вытащил, но ты видела, я вытаскиваю за леску, она опять свечку, она бы сделала 2 или 3 свечки. Ты, я не знаю, может, засняла одну, но она 2 или 3 успела сделать вот так вот. И дальше происходит еще что. Обалдеть, рыба обеспечена. В момент, когда я ее уже подвел, смотрю, что-то плюхнулось у меня. Угу. Выяснилось, что из-за того, что у меня короткая вот эта штука, да, у катушки, и я ее стопорю картонкой, она в очередной раз просто отвалилась от удилища и упала. И хорошо, что я успел схватить эту замечательную рыбину. Ура! Наконец-то сбылась мечта, я поймал на живца, ребята. Очень, не просто нам, поэтому самим пилить сложно. А так вот приезжаем, на одной стоянке дрова, на другой есть. Может быть, люди просто не успели сжечь, но все равно спасибо им. Рыбку поставили запекать. Ребята, ем запеченную в фольге. Вихваночка. Невероятно вкусно. Уху уже все. Убрали под колпак. Николя там дочистил ее. Еще собирают. Еще мы готовим вишневый пуэр параллельно. Да, пуэр сваренный в Уха. вишневом соке. Печем. Запекаем в фольге. Конвейер. И пуэр. Непрерывное производство. Да, и заодно еще чистим. Так что ура! Сковорода, фольга и печется еще. В таком виде мы сейчас едим. Кому-то напоминает куру, кому-то свинину, кому-то чипсы. В общем, в целом это щука. Черная, да. Да, немножко, там совсем чуть-чуть, это такая, 2 штучки немножко с 2 сторон, а так вот красивая такая. Вкусно! Из-за того, что я верил тебе, я сейчас не дома чай пью, а где-то, да я даже не знаю где. Так, плывем все-таки к Синёву, ближе всего нам. Как планировали, так Так, и Синёвы и будем да, заканчивать. Да, так и будем заканчивать. Вот уже материк вот здесь рядом у нас. Все. И наш путь вот туда. Подписывайтесь на наш канал, ставьте лайки, нажимайте на колокольчик. Так, ребята, прибыли. Все, материк. Ура! Все, Коль, как ты себя чувствуешь? Круто, короче. Супергерои
И у нас Бутерброды, традиционная, пьем пиво да, немножко. Едим йогурты манго, с манго. потом это Все совсем, короче. мороженое, там, ну, в общем, всякие вкусняшками себя радуем. Отмечаем наш этот Да, так что завершение. Слушай, вообще легко. Без проблем. гладенько, вообще так хорошо. Ну вот, перевернула рыбу и заделала. Муки нету, в сухом пюре. Так, фу, жук какой-то по мне ползет. Пока. Где-то. Ручеек, до свидания. Все. Навстречу поехали кому? Новым приключениям. Новым Сейчас, подожди, у меня... О, рыбка. Поймалась. Ну, щука не очень крупная, грамм 800, Ну, но нам и на такая. уху хватит. Да. Очень хотелось щучки. Очень хотела. уловистый воблер. Почистили картошку, порезали рыбку. 800-граммовая где-то щучка, вот 3-4 кусочка. Повезли лодку потихоньку. О, отлично. Пошло дело. Ребята, пошло дело. Один Так, тихо. куча камней.